Облако, ты все еще ждешь от меня какой-то активности, зова и провокаций? Норовишь застать меня за тайным подстрекательством? Не жди, моя душа освободилась от заглушек, которые заставляли вести себя, словно большой розовый медведь в посудной лавке, выбивая одну заглушку за другой, не рассчитывая своих сил так, что сгустки любовной энергии сумасшедшими, непричесанными, кудлатыми снежками неслись к тебе и сбивали тебя с ног или из седла. Теперь моя внутренняя любовная энергия выровнялась с внешней. Той, которая окружает меня, той, которая давно присутствует в мире. Позволяя парить, но иногда она бывает разлита, как масло, поджидая всякого, забредшего в этот медвежий угол. А моя превратилась сначала в мягкого медвежонка из сахарной ваты, а затем в туман или облако, и стала просто воздухом, который входит при вздохе и выходит при выдохе, обеспечивая дыхание и жизнь. Облако.